Зараз вам покажемо ще одну нашу цікаву дуже машину, Це AOD ТТ Якраз вона під'їхала. Ну, там ну, Давай познайомимося. Хто ремонтує наші машини? Я б... Що машина їде? Їде. Ну, на першому стежі все лучше поїде. Розкажеш щось про машину первый удар был, получается, фронтальный, вырвало колосу, э -э сломало телевизор, усилитель и оторвало верхнюю часть вот этого короба, потому что тут он идет, стакан идет стальной, лонжерон стальной, а верхняя силовая часть, она вся идет алюминиевая, вот, ее пришлось вываривать, восстанавливать э по, э по, по образу той стороны. Вот. в целом отзывы остались на месте просто надо было ее в кучу там собрать э -э заменили блок управления мехатроником потому что он закончился сюда что-то упало разбило стекло и катилось через крышу то есть было это стекло разбито немного прихтовали крышу заднее стекло э -э тут в принципе машина была целая э -э крыло переднее правое целое дверь Поменяли, потому что я забила в салон. И вот это Покуп. крыло восстанавливалось полностью, потому что машина, она тут вся алюминиевая. Было достаточно сложно, потому что порог идет тоже алюминиевый, там угу. идет усиленный алюминий в этот. И повторить заводскую замену, чтобы его поменять, довольно сложно, потому что там идут специальный герметик, который у. только на разлив у официалов специальные отрывные саморезы который после закручивания ломается и в принципе извлечь его оттуда становится очень проблематично вот поэтому она восстанавливалась тут полностью а вот эта часть порога вытягивался ну трудоемкая работа и вот тут было вырвано колесо э, вырвано колесо полностью вырвало бампер и разворотило заднюю нишу это тоже все восстанавливалось то есть в целом ну, машина... все, все по заводу да, машина mm -hmm. на аукционе была куплена 2018 -го года машина, 26 тысяч пробега километров. Машина на аукционе куплена была за 2 800, поэтому ну, объем... Ну, объем... Это, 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 это да, да. Ну как э, сразу скажу, что любая машина, которая с более-менее э, сложными повреждениями, э, этап ее постановки на номера после ремонта, ремонт на этом не заканчивается потому что в целом будут какие-то нюансы вылазить еще потом, э, которые нужно будет убирать, такие как э, недообслуживание там, в предыдущих, да, какие-то скрытые дефекты, скрытые повреждения потому что полностью смоделировать ДТП, в которое она попала в Америке, его невозможно то есть у машины вроде бы допустим стоит ровно колесо, да, но при этом это колесо получило удар и там, например э, там, после начала ее эксплуатации будет там заметно, что ступичный подшипник там начнет гудеть или еще что-то то есть превентивно все эти вещи устранять очень дорого, но по факту это уже идет конкретно содержание, но ну, обслуживание автомобиля в целом. Потому что это те элементы, которые, в принципе, выходят из строя. Это ходовка, там, ходовка, датчики и так далее. Это все уже в процессе эксплуатации, как бы, анализ. Вот. Если машина с относительно легкими повреждениями подводных камней, как правило, там, ну, на порядок меньше. Ну, а вы, как человек, занимается ремонтом так, автомобиля, вот mm -hmm. какие удары там найскладніші, например, чи это от машины зависит, або, например, какие удары лучше брать там, где будет минимальный ремонт, без mm -hmm. подводных. Скажу так, вот возьмем на конкретно на примере этой машины, да, я бы никогда не взял в этой машине удар в задню, в переднюю правую часть, потому что тут на швеллере усиливающем набитку за мной номер, и любой удар в эту область алюминий не является пластичным он как бы может на себя принять удар немного деформироваться но если он деформируется в большей мере он лопается то есть соответственно повреждение кузовного номера ведет к дальнейшему целому ряду проблем таких как там дополнительные экспертизы иногда даже невозможность выехать на этой машине за границу то есть вот конкретно по этой машине да Toyota Camry 70 точно не удар в переднюю левую водительскую дверь, потому что у них кроме как под лобовым стеклом и наклейки на дверном проеме, кузовной номер нигде не дублируется. То есть если в Европе он идет вот тут под ногами, то в американской Camry там идет номерная типа рамочка такая. Ты ее открываешь, а номера там нет. То есть угу. и как бы кузовные моменты это первое. Это другие элементы? Нет, это недорогие элементы, это в дальнейшем невозможность полноценно эксплуатировать машину. Uh -huh. Потому что вот у меня был удар, например, по Ауди достало в номерной стакан, да. И в нормальных условиях, я бы, если бы это был левый лонжерон, мы бы его просто полностью поменяли, по заводским точкам переварили, переложили герметик, выставили, и все было хорошо, то тут этот стакан менять нельзя, его нельзя трогать. То есть, соответственно, все это поврежденное нам пришлось восстанавливать, это поменять всегда намного проще, чем чем отремонтировать элемент, либо когда запчасть там очень дорогая. Прежде всего, я думаю, что при покупке машины с Америки нужно оценивать как минимум предварительную стоимость запчастей, потому что есть машины, вот взять... ну Nissan Rogue, например, ну, вот, например, Nissan Rogue. Давайте возьмем на примере Nissan Rogue. На стайловый на прошлый кузов Nissan Rogue, который шел, по-моему, до 2019 -го года, если я не ошибаюсь. Mm -hmm. э, вся морда есть по Тайваню, мы можем купить тайваньские фары, причем даже разных производителей их много. Мы можем купить на него тайваньский бампер, но в принципе все уже довольно неплохо становится. То есть и так как машина в целом бюджет э, бюджетного сегмента, вот я думаю это один из самых дешевых внедорожников, которые можно в эти годах пригнать ну, и полноценный, то есть там нормальная коробка, нормальный атмосферный мотор в обслуживании он недорогой. И там всю морду, допустим, можно на этой машине собрать там, ну, в районе 600 долларов. Да? А в то время как на вот этот уже самый последний кузов, на него нету Тайваня вообще никакого. То есть это все только оригинал. А машины на разборке сейчас везутся, но их везется мало. Потому что, сами понимаете, что в наше время замораживать, разобрать машину на детали, это заморозить деньги на 2-3 года. Как показывает практика, то есть никто не хочет э, разобрать машину и э, потом э, там неизвестно, как будет развиваться ситуация в дальнейшем на фронте, просто заморозить деньги. И если ты машину уже порезал болгаркой, как бы ты ее с собой никуда не заберешь. Mm -hmm. Вот, соответственно, из-за этого выросли и цены на запчасти и наличие их, сроки поставок увеличились и так далее. И на вот эту машину конкретно передний бампер стоит, если я не ошибаюсь в районе полутора тысяч долларов. Ну, это очень много для машины бюджетного сегмента. А какой лучше, например, брать повреждения по Nissan Rogue в новом кузове? Э -э -э в новом кузове, в любом случае, как и на предыдущем, я бы никогда не брал удары по ним в заднюю часть кузова под 45 градусов. То есть это, грубо говоря, вот такой удар, там, где страдает заднее крыло и там крышка, грубо говоря, вот, потому что диагональные удары Они самые непредсказуемые То есть может, может пойматься перекос машины И впоследствии это будет Очень дорогостоящий ремонт Потому что это будет выравнивать полностью геометрии Плюс э, Плюс поклеванная крыша э, На этих машинах можно брать только эти удары В случае если в машине есть панорама Потому что я не видел Ни одного рога с ударом в заднюю часть кузова Чтобы у него не пошла крыша Если, если есть панорама Потому что под панораму стоит дополнительный усиленный каркас. И вот эти вот отрезки по крыше, да, то есть крыса не просто цельная, да, и у нее есть при ударе, там, грубо говоря, где разыграться этим плавунам. А так как она, крыса является небольшая и вдоль панорамы, даже если есть какой-то небольшой перекос, его никогда не будет заметно, потому что ну, там негде не играть. Угу. А, вот. а, самые простые удары, как для меня, как для человека, который занимается рихтовкой, это мода потому что морда, она вся наборная. Особенно, если мы берем такую машину, как, например, Tesla XY, да, там, ой, Y3, там, где лонжероны идут с барные на болтах, и спереди, в принципе, кроме радиаторов, там ничего нету критичного, и это все просто разбирается, как конструктор собирается, она целая, да так и с этими машинами, но ну, удар в морду это всегда дорого, потому что это запчасти э, всякая мелочевка, датчики, проводки, там и прочее, там очень много технических моментов, которые впоследствии там вылезут в копейку, но, но э, удары по морде всегда проще делать и подводных камней по ним, э, по ним намного меньше, потому что если э, брать там по этим, по даже к конструктиву кузова, да, то на передних лонжеронах предусмотрена так называемая зона первичной деформации, как лонжерон будет складываться, до какого расстояния он будет складываться меньше, как он будет нести нагрузку дальше и так далее, вот. То сзади этого не предусмотрено, лонжероны сзади как правило всегда прямые и удар сзади в силовую часть несет за собой хоть и небольшое, но нарушение геометрии всего кузова, вот и спереди в плане безопасности больше больше моментов которые э, больше монет, моментов, которые предусмотрены заводе, заводом производителей, конкретно в плане безопасности, потому что есть первичные зоны деформации, да, есть вот эти подушки, которые там обрывают при определенных, чтобы мотор там упал вниз и капсула осталась целая. То есть основная задача, что при краш-тесте, когда вот, например, Евро-НКАП, да, проходят краш-тесты, при ударе, чтобы не пострадали там водитель пассажиры и так далее то есть поэтому в принципе деформация самой кузовной части самой капсулы она будет при ударе в морду всегда минимальна вот в то время как удар в заднюю часть кузова он он непредсказуем такая красивая машинка получилась в дуже красивом оконере Нардогрей, как там его в народе называют

пушка пушка гонка за 2 800